Дорогие друзья, добрый день. Мы с руководством региона, с профильным министерством давно собирались провести подобную встречу и посмотреть на месте, как развивается ситуация в Чукотском автономном округе. Чукотка на слуху у всей страны, и не только потому, что это самый восточный регион России, но и потому, что здесь сосредоточены и полезные ископаемые в больших количествах. Здесь очень много вопросов, связанных с обеспечением безопасности страны, с развитием логистических маршрутов, чрезвычайно важных не только для России, но и для всего мира, имея в виду прежде всего Северный морской путь. В общем, здесь сосредоточено большое количество вопросов, безусловно, представляющих огромный интерес для Российской Федерации в целом. Мы совсем недавно в Архангельске обсуждали развитие регионов Дальнего Востока в целом, и здесь обращали внимание, что отдельные населенные пункты Чукотки имеют в этой связи очень важное значение, и Певек, и Анадырь, где мы находимся. И некоторые из них вписываются сразу в несколько программ развития. И по Арктике, и по Дальнему Востоку. Но один раз лучше увидеть, чем 100 раз услышать, поэтому здесь сразу многое становится понятно. По бумагам вроде и так все ясно, но когда смотришь своими глазами, некоторые вещи приобретают совершенно другое звучание. Ну, например, прилететь в аэропорт, да, потом переехать в город по Зимнику в данном случае. Это начинаешь понимать, что это такое и как люди здесь живут. Вопросов, безусловно, очень много, поэтому я знаю, что здесь собрались люди самые разные, и главы многодетных семей, и малого бизнеса, и профильных различных направлений деятельности. Пожалуйста, давайте мы просто эту встречу проведем. Мы с губернатором мы поговорим отдельно, по цифрам, там, по всем вопросам жизнедеятельности региона в целом. Ну, а с вами я хотел бы провести просто такую открытую, свободную, без всяких ограничений беседу по тем вопросам, которые вас действительно волнуют. Пожалуйста. Прошу вас. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Куякамсе, это я вас сейчас всех поприветствовал на эскимосском языке. Меня зовут Егор Верещагин. Да. Куякамсе, это что? Куякамсе, это приветствуйте, здравствуйте, да, поприветствовал вас всех. Угу. Меня зовут Верещагин Егор, мою супругу Юля. Мы многодетная семья, воспитываем 5 детей. И, Владимир Владимирович, у нас есть первое предложение. Это рассмотреть вопрос на федеральном уровне об освобождении многодетных семей от налога на единственное жилье, не только родителей, но и детей в том числе. Спасибо. Садитесь, пожалуйста. Но вы знаете, что радует? Радует не только, что у вас 5 детей, что очень хорошо, и мы вас все поздравляем. Радует то, что у нас становится модным иметь много детей. Вот по опросам общественного мнения в 2022 году 60% мужчин России и 70% женщин страны хотели бы иметь 2 и более детей. И вот такой настрой на большую семью, он постоянно укрепляется, подрастает. Это очень здорово. И, конечно, в этой связи очень важно, чтобы государство такие семьи поддерживало. Но мы и стараемся это делать, как вы видите. Здесь целый набор поддержки. И ипотеки дешевые, и освобождение, кстати говоря, от налога на доходы, если семья большая решила улучшить свои жилищные условия, что-то продает, тогда не платит налогов. Единая система льгот от беременности мамы до 18-летия ребенка. В общем, целый большой набор. К этим льготам относятся и
и не налогообложения, изъятия этого налога на недвижимость. Такая возможность уже существует в соответствии с федеральным законом, соответствующим, не помню уж от какого года и какого там номер, но он есть, этот налог действует. Правда, этот закон действует, правда, налог этот отнесен к компетенции региональных и, точнее, муниципальных властей. Муниципальные власти имеют право снизить до нуля этот налог. Правда, конечно, далеко не у всех муниципалитетов есть такая возможность. Но если говорить о многодетных семьях Дальнего Востока, то тогда, на мой взгляд, это не такие уж большие деньги и для федерального бюджета. И федеральный бюджет, конечно, мог бы поддержать соответствующие уровни бюджетной системы для того, чтобы обеспечить эту льготу. Я только что, прямо только что закончил разговор с министром финансов, правда, по другим вопросам он докладывал о ситуации в целом с финансами по прошлому году, о планах на наступивший 2024 год. Бюджетная система страны чувствует себя уверенно, спокойно, развивается активно. И поэтому, безусловно, такая возможность есть. Я это поддерживаю и поручу правительству и соответствующей профильной комиссии Госсовета это проработать. Думаю, что в ближайшее время это решение будет принято. Спасибо большое. Угу. Пожалуйста. Значит, речь идет о многодетных семьях Дальнего Востока. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Здравствуйте. Как вы сказали, я тоже глава многодетной семьи. Вот тут супруга Анастасия. Меня зовут Тюменцев Михаил Геннадьевич. У меня такой вопрос в продолжение. Возможно ли внести поправки, дополнение в законодательство о возможности использования материнского капитала на приобретение автомобиля? Отечественного производства пускай, но тем не менее. Потому как, Я понимаю. Михаил Геннадьевич, садитесь, ради бога. Значит, вы понимаете, мы специально ввели это. Я когда-то придумал этот материнский капитал просто. Просто придумал его изначально, потому что совсем было тяжело жить людям с 2 и более детьми. Был момент, когда совсем было сложно в стране. Вот. Но этот институт развивается, мы его совершенствуем. Теперь уже за первого ребенка начали платить, и постоянно этот капитал растет. Но он изначально задумывался как инструмент поддержки многодетных семей по ключевым вопросам жизнедеятельности семьи. Одним из них является, прежде всего, это улучшение жилищных условий. Вы знаете, я всегда боюсь чего? Там потребностей у семей, тем более у многодетных, всегда очень много. Море потребностей, понимаете? Здоровье, образование, чего только нет. Значит, но я всегда боюсь, что как мы начнем только разрешать тратить этот материнский капитал по самым разным направлениям, я сейчас скажу, простую, но очень прямую вещь. Мы не сможем в конечном итоге гарантировать интересы детей. Вот о чем речь. Что, понятно, что родители хотят, прежде всего, для своих детей что сделать хорошее. И когда вы говорите об транспорте, то это прежде всего речь идет о чем? О перевозках детей, семьи. Я понимаю это. Но, знаете, давайте, может быть, не будем сейчас трогать семейный капитал на эти цели. Просто попросим правительство проработать и Министерство промышленности проработать отдельно проработать вопрос с льготами по приобретению автомобиля. Скажем, в данном случае для семей на Дальнем Востоке, для многодетных семей, чтобы отработали. У нас было это в период пандемии и так далее. Мы делали это. В том числе и для поддержки людей, с одной стороны, а с другой стороны, для поддержки автопрома. Это и сейчас востребовано. Я поручу правительству проработать вопрос льготного
кредитования, субсидирования приобретения автомобилей вне рамок семейного капитала. Спасибо. Да, пожалуйста. Владимир Владимирович, добрый день. С приездом на Чукотку. Дмитрий Богданов. Хотел бы продолжить тему многодетной семьи. В прошлом году мне повезло. В моей семье родился третий ребенок. Слышали, что в Приморском крае многодетным семьям, в которых родился третий ребенок, помогают погасить ипотеку до 1 миллиона рублей. Несмотря на то, что Чукотка как бы показатель, ну не показатель, как статистика рождения третьих детей на Чукотке выше среднероссийской и, наверное, даже одна из или самая лучшая по Дальнему Востоку, данная мера поддержки была бы очень, ну, кстати, наверное, всем многодетным семьям Чукотки. Учитывая также то, что в округе, ну, наверное, одно из самых дорогого жилья, а также затраты на содержание детей. Хотел бы вас попросить, можно ли рассмотреть такую возможность, чтобы на Чукотку данная мера тоже распространялась. Спасибо. Да, значит, при рождении третьего ребенка у нас существует правило, согласно которому семья получает еще плюсом к льготной ипотеке 450 тысяч на погашение ипотечного кредита. Но в Приморском крае действительно они таким семьям, где появляется третий ребенок, доплачивают еще 550 тысяч рублей. И получается 1 миллион для погашения кредита. Приморский край делает это, насколько я понимаю, из собственного бюджета. Вот. Но у Чукотки доходы меньше, чем в Приморском крае. И здесь, конечно, решить этот вопрос таким образом будет, ну, проблематично. Поэтому для такого региона, как Чукотка, здесь нужна будет федеральная поддержка. Значит, это, на мой взгляд, с учетом состояния государственных финансов, это сделать возможно. Но в данном случае, мне кажется, нужно тогда распространять эту меру не только на Чукотку, а на другие регионы Дальнего Востока, в которых уровень рождаемости все-таки пониже, чем в целом по региону. Я сейчас не буду их перечислять, это легко считается, это, ну, счетные показатели. Поэтому будем считать, что мы договорились. Я соответствующее поручение правительству и Минфину сформулирую, и, ну, соответственно, региональным властям. Коллеги все проработают, и, ну, в ближайшие несколько месяцев решение будет принято. Спасибо большое. Думаю, повторяю, для Чукотки и других, для многодетных семей Чукотки и других регионов Дальнего Востока, где уровень рождаемости ниже, чем в среднем по региону. Это будет такое выверенное решение. Посмотрим, посчитаем, сколько это стоит, посмотрим, что дальше можно будет сделать. Да, пожалуйста, прошу вас. Добрый день, Владимир Владимирович. Рады вас приветствовать на Чукотке. Участник СВО Юдин Дмитрий. Вот, у нас у участников есть вопрос такой в части деятельности Минобороны. После ранений не всегда дают отпуска краткосрочные для долечивания. И очень долго выплачивают федеральные, федеральные выплаты очень долго идут. Вот. Также ВВК не всегда и не всем назначают, а без ВВК нету выплат, которые в части ранения, в общем, положены, ну, в общем, нету выплат. Трудно получить их очень сильно.
И последнее, что хотел сказать, так как наш регион очень далеко находится, трудная схема, транспортная схема. Вот. И не всегда участники СВО могут после отпуска вернуться к себе в части вовремя. И им после этого прекращаются выплаты. Так как вот у нас не всегда можно улететь вовремя, а им вовремя они не могут прибыть к себе в часть, и им прекращают просто выплаты идти. Все, в принципе. Смотрите, Дим, садитесь, пожалуйста. Значит, смотрите, отпуска после ранения. Ну, насколько я знаю, вот эта ситуация исправляется, и люди получают возможность поехать в отпуск. А если по каким-то причинам отпуск в течение 6 месяцев не состоялся, то он не должен пропадать. И в следующие 6 месяцев человек должен получить право отгулять отпуск и за текущие 6 месяцев, и за предыдущие. Вот это правило уже в Минобороны реализуется. Если есть какие... Я регулярно с ребятами в контакте, и по телефону, и вот, как вы видели, там и в госпиталь заезжал, и после Нового года первого прямо встречался с офицерами и солдатами, пригласил их прямо с линии фронта. При награждениях часто общаюсь. Проблема звучала, но, насколько я понимаю, она решается сейчас. Тем не менее, я все равно на это обращу внимание и проговорю. Что касается отпусков, чтобы здесь все было регулярно. Теперь выплаты, значит, и сроки этих выплат. Ну, у вас конкретно есть проблемы с выплатами? У вас или у кого-то из ваших сослуживцев? Ну, в принципе, да. У меня, в принципе, выплата пришла, ну, через месяца 4 или 5. Я не просто помню. задержка была. Задержка, да. А есть люди, которые еще с начала февраля 23 года после ранения еще так и не получали. Вы в контакте с этими людьми? Да, ВКонтакте. Вы можете мне передать информацию о них? Да, могу. Передайте, пожалуйста, ладно? Хорошо. Ладно? Мы просто на конкретных примерах тогда я поручу руководству Министерства обороны на конкретных примерах понять, где происходит сбой. Хорошо. Так вы понимаете, там вопросов с материальным, финансовым обеспечением всего, что происходит в зоне СВО, не существует. Все финансируется в абсолютно полном объеме. Все. Это, если что-то не вовремя приходит с задержками, это просто проявление, ну, в худшем смысле этого слова, бюрократических там каких-то сбоев. Вот и все. Но нужно понять, где конкретно что происходит. Дайте мне эти примеры, ладно? Хорошо. Вот прямо, вы же с ними в контакте, с этими людьми, прямо напишите прямо сейчас и мне отдайте. Ну, у меня сейчас с собой телефон. Ну хорошо, так, хорошо. Коллеги мои здесь будут еще, им передайте, пожалуйста, ладно? Хорошо. Договорились. Теперь ВВК, значит, тоже. Вот я сейчас был в госпитале, специально ездил после прямой линии. На прямой линии звучали вопросы такого же характера, что для того, чтобы получить справки ВВК, нужно куда-то ехать из госпиталей. В общем, вот я с ребятами встречался, пункты ВВК развернуты прямо на местах лечения. И там решаются вопросы и ВВК, и даже предоставления жилья, и переподготовки даже профессиональные. Если люди хотят оставаться в вооруженных силах, даже после серьезных ранений их оставляют там в военкоматах, еще где-то служить. Здесь есть проблема чисто правового характера. В соответствии с действующим законом люди, получившие соответствующую травму, не могут служить в вооруженных силах. И мы это сейчас поменяем. Министерство обороны вышло с таким предложением. Безусловно, мы это поддержим. Да, получил человек травму, но он вполне может служить там, скажем, в военкомате, либо выполнять аналогичные функции.
мы поменяем этот закон. Но само по себе прохождение ВВК, вот как я вижу сейчас, смотрю, с ребятами разговариваю, уже такой уже проблемы нет. Вы считаете, что она еще существует? Тогда дайте мне эти примеры тоже. Чтобы я на конкретных примерах тоже проработал этот вопрос с Министерством обороны. Если это существует еще, давайте мне эти примеры. Ладно? Хорошо, ну на сегодняшний день я, конечно, вот за последнее время таких примеров у меня нет, но когда мы... Ну, то, что было, давайте то, что было. Ну, то, что было, вот у нас ВВК, например, вообще не было. Нам сказали, что вы все отработали. Пропишите мне все это. Ладно? Хорошо. Я должен понять реально, что происходит в жизни по каждому конкретному случаю. И если есть какие-то сбои, мы их должны зачистить. Ладно? Хорошо, спасибо. Договорились. Теперь, значит, транспортная схема. Но это, конечно, нужно отработать. Нужно отработать, чтобы здесь не было тоже сбоев. И если объективно возникают вещи, когда военнослужащий не может вернуться вовремя в силу объективных обстоятельств, связанных с трудностями транспортной схемы, то это же легко должно быть подтверждено соответствующими документами. Нелетная погода там. Вот я собирался сейчас в Якутию лететь. Ну, самолет не может сесть тут. Пришлось отменить поездку в Якутию. Ну, я съезжу все равно. Но вот конкретный сбой из-за транспортной схемы. А с рядовым человеком тем более может это происходить сплошь и рядом, особенно на таких расстояниях и в таких зонах. Поэтому тоже мне напишите, когда что происходило. И тогда в самом министерстве должна быть отработана соответствующая схема получения соответствующим человеком предоставления необходимых документов, которые должны решать этот вопрос автоматически, а не с помощью приостановления выплат. Дайте мне это тоже, ладно? Хорошо. Спасибо. Владимир. Спасибо вам. Спасибо. Пожалуйста, давайте дальше. Прошу вас. Здравствуйте. Косов Георгий Александрович, учитель информатики и окружной профильный лицей. В 2021 году в рамках национального проекта образования к нам в лице, а также во все образовательные учреждения Чукотки поступило современное компьютерное оборудование, 3D-принтеры, квадрокоптеры, набор робототехники. Но со временем устаревает оборудование, что-то ломается, появляются новые какие-то направления в IT-сфере, которые интересны и детям. Вот, у меня такой вопрос. Можно ли продлить такую вот программу по появлению в учебных заведениях современной, обучающих вот такой вот техники? Ну, конечно, можно и нужно. Даже не то, что продлить. Она должна просто... Это должен быть постоянный процесс. Вот мы начали ремонты школ, как вы знаете. Ну, наверное, здесь у вас ремонтируется школа тоже, да? Сколько отремонтировали? Владимир Владимирович, ремонт школы в Анадыре, плюс еще строительство школы в Анадыре. И у нас 42 школы, ну, где-то примерно треть отремонтирована. Треть. Ну, неплохо. И в ходе ремонтов соответствующее и оборудование приобретается. Но кроме приобретения оборудования в рамках ремонта, дополнительно мы занимаемся оборудованием школ. И я исхожу из того, что вот предоставляем средства из федерального бюджета, но региональные бюджеты должны подхватывать определенный уровень оснащения. И, конечно, техника обновляется достаточно быстро. Главное ничего не затягивать. Но я вот с коллегами все время говорю об этом. Главное не запускать проблему. Не запускать, а заниматься этим регулярно. Вот так же, как и, скажем, в системе ЖКХ. Если будут вопросы, еще поговорим на эту тему. Вот сейчас только министр доложил. В прошлом году на систему ЖКХ из разных источников мы истратили, направили 337 миллиардов рублей. Вот. А
То же самое вот в данном случае по школам, содержание школы, оснащение. Главное все делать вовремя, чтобы не было провалов. Потому что когда провал наступает, потом караул, где деньги взять. Но если делать регулярно, системно, то тогда таких проблем не будет. Я очень рассчитываю на то, что вот так и будет в регионах происходить. Эти программы должны осуществляться на постоянной основе. Ну, хорошо, что обратили на это внимание. Тоже с правительством и с регионами тоже поговорим. Не только по Дальнему Востоку, в целом по стране. Сколько мы отремонтировали? Мы сейчас смотрели справку. 3000 школ отремонтировали сейчас уже по стране. И будем развивать это дальше. Спасибо. Угу. Да, пожалуйста, прошу вас. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Габидуллина Эльмира Римовна, учитель химии школы номер 1 города Анадыря. Я хочу задать вопрос, касающийся программы «Земский учитель». Известно, что данная программа помогает эффективно решать вопросы кадровой ротации. К тому же дает возможность привлекать высокопрофессиональных педагогов. Возможно ли продление этой программы на следующие годы? Ну да, она у нас, по-моему, до 25-го года действует. До 23-го, по-моему. Ну, до 25-го. 24-й год еще действует и заканчивается. Да, до 25-го. Садитесь, пожалуйста. И она у нас отфинансирована чуть получше, чем в среднем по стране, ну, побольше, имея в виду, что здесь и жизнь дороже. 2 миллиона, да, мы земскому учителю как бы выплачиваем по этой программе «Земский учитель». И, конечно, ее нужно продлевать. И мы ее продлим до 2030 года. Спасибо. Это, она востребована, эта программа. Я сейчас не буду эти цифры воспроизводить. И в целом по стране, и по Дальнему Востоку работает эффективно. Люди приезжают. Но я очень надеюсь, рассчитываю, что кроме вот этих 2 миллионов рублей, это на самом деле не такие уж и большие деньги. Ну, как первый стартовый капитал для молодого человека неплохо, но здесь нужно помогать. Помогать и с жильем, помогать решать бытовые вопросы. Масса проблем. Их нужно помогать решать с регионального уровня. Что касается федерального, программу продлим до 2030 года. Спасибо. Здравствуйте. Здравствуйте. Любушкина Любовь Николаевна, учитель русского языка и литературы, средняя школа номер 1 города Анадыря. Вот сейчас как раз этот вопрос был затронут. Очень помогает финансирование из федерального бюджета по ремонту школ. Хотелось бы спросить, а возможно ли в эту программу включить еще детские сады, колледжи, интернаты, техникумы? Сейчас у них происходит ремонт за счет окружного бюджета. Но этих средств не хватает на то, чтобы провести эти мероприятия достаточно быстро и массово. Спасибо. Первое. Средств не хватает всегда. Вопросов самых важных, на которых не хватает средств, есть числа. Их всегда очень много. Всегда при решении вопросов подобного рода нужно руководствоваться соображениями приоритетов наибольшей важности здесь и сейчас. Вот мы поэтому приняли решение с федерального уровня начать капитальный ремонт и строительство школ. Хотя это уровень ответственности регионов и муниципалитетов. Но тем не менее, имея в виду важность тех задач, которые в школах решаются, да, все-таки и состояние материальной базы школ, все-таки решили, что на первом этапе нужно помочь именно школам. И именно этим занимаемся, именно на это выделили средства, там, не помню сколько, 12 с лишним тысяч должно быть отремонтировано, да? Не помнишь сколько? Там, около 13 тысяч должно быть отремонтировано по всей стране. И нам нужно закончить эту программу. Надо это сделать. Потом, конечно, очень близко к этому примыкают проблемы детских садов. Потому что особенно старшие группы, они должны
плавно перерастать потом в школу. Вот эта вот связка такая должна быть, и вот это следующий этап, на мой взгляд. Что касается техникумов, колледжей, это очень важно, я не скрою. Это тоже важная задача, имея в виду в том числе и огромные потребности рынка труда сегодня. У нас безработица 2,9%. Такого не было никогда в истории Российской Федерации. Да и, по-моему, в Советском Союзе такого никогда не было. Но, правда, там и считали по-другому. Но не важно. Важно то, что у нас большой дефицит кадров. И прежде всего, конечно, это высококвалифицированных рабочих кадров. К числу рабочих кадров относится целый набор таких специальностей, которые еще совсем недавно считалось, что можно ими заниматься только после получения высшего образования. Они звучат так, что не сразу произнесешь. Поэтому это очень важная сфера деятельности. Но сегодня она решается, ну, во всяком случае, на данный момент мы хотим ее решать в рамках программы «Специалитет», так называемой, совместно с представителями бизнеса, который заинтересован в получении хорошо подготовленных кадров. И в целом процесс этот запущен. Но, наверное, с какого-то момента, с какого-то этапа потребуется дополнительная поддержка со стороны Федерации. Мы знаем об этом. Спасибо большое. Да, пожалуйста. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Надежда Ефимова. У меня такой вопрос. Вы уже в самом начале нашей встречи упомянули про нашу дорогу из аэропорта в Анадырь. Все мы знаем, что Анадырь находится, и аэропорт находится на разных берегах Анадырского лимана. Странно так как-то получилось, да? Ну, это историческая такая данность, потому что город, здесь административный центр строили с этой стороны, а с той стороны аэропорт, он был военным. Так я и говорю, странно. Да, в целях безопасности жителей город построили здесь, а там военный аэродром работал. Ну и так исторически сложилось, что мы вынуждены в течение всего года испытывать трудности на переправе. То есть у нас, получается, зимой мы ездим по Зимнику. Это период январь. Как я сейчас проехал. Да, но вы еще федеральная дорога не открыта. Вы ехали на внедорожниках. Откроется позднее. На чем? На внедорожной технике, вероятно, да? Как Терекол, Хищник. Специальное наименование, да. Позднее откроют, да, обычные автомобили запустят попозже, ну, где-то в феврале, может быть, ближе к марту. В апреле эта история закончится, у нас начнется межсезонье. Это самое проблематичное время для переправ, потому что мы передвигаемся в это время либо на вертолетах, либо на глиссерах. Это усиленные аэроподушки. На подушке, да? Да, на подушке, да. На воздушной подушке. Добавляет нам, конечно, это межсезонье всем экстрима, даже тем, кто его не желает. И вот в этой части хотелось бы попросить, возможно ли вообще улучшить комфортность передвижения населения. И в межсезонье эти перевозки, они гораздо дороже летних и зимних, то есть уменьшить как-то, может быть, возможность субсидирования этих переездов. Ну, вот такой вопрос. То есть комфорт... Увеличить субсидирование. Увеличить субсидирование. А то сейчас начальство слышит и уменьшит вам субсидию. Нет, уменьшить стоимость для пассажиров прежде всего. По просьбе трудящихся. Да, Нет, такого наше руководство не сделает. То есть хочется комфорта и недорого. Понимаю. А что нужно? Вот что конкретно же добавить? Ну, посмотрим на руководство и скажем, что, наверное, хотелось бы увеличить авиапарк, добавить нам вертолетов и, может быть, более профессиональных подушек и глиссеров, ну, не тех, которые сейчас у нас ходят, небольшие, частные. Ну, вертолеты, видите, сейчас вот я прилетел, не летают вертолеты, молоко в 3 метрах, ничего не видно. Вот мы это всегда испытываем, да, на себе испытываем. Сейчас это лайтовые переезды, когда уже есть дорога. Что надо сделать? Да. Вот, что
нужно сделать, чтобы... Садитесь, пожалуйста. Ладно? Что нужно сделать, чтобы улучшить вот эти перевозки? Владимир Владимирович, уже при защите плана Анадырской агломерации вы дали распоряжение о закупке 5 аэролодок. 117 миллионов. Да, это так. Вот это выведет на совершенно иной уровень переправы и с точки зрения безопасности, и с точки зрения скорости, и с точки зрения цены. Мы стабилизируем цену тогда. Ну, вот я просто хотел, чтобы руководитель высказался, а так известно, там даже цифры известны. Сначала это было 70 миллионов, потом 117. Ну, так всегда бывает. Вот. Ну, пускай будет 117, но пускай будет 5 лодок. Да? И это решит проблему. Владимир Владимирович, это решает частично проблему, но, к сожалению, техника такого рода, она все равно не может постоянно эксплуатироваться, потому что есть ограничения по ветровой нагрузке, по штормовой нагрузке. То есть все равно будут какие-то моменты, когда эксплуатировать ее будет нельзя, и переправиться будет затруднительно. Что делать? Владимир Владимирович, как вариант рассмотреть возможность инженерно-технического сооружения через Анадырский лиман. Сколько это расстояние-то какое? Порядка 5 километров в узком, да, в самом узком отрезке. Вот примерно в том месте, где мы ехали с вами. Это сколько миллиардов будет? Владимир Владимирович, много, потому что здесь нужно предварительно получить техническое решение. Оно может быть очень разным. Ну, посмотри, надо посчитать, посмотреть. Много это, как это вот в татаро-монгольском войске было там. Все было набито на десятки, на сотни, на тысячи, а потом тьма. Так войско называлось. Тьма. Вот. Владимир Владимирович, прорабатывались разные варианты строительства канатной дороги. До конца, к сожалению, сегодня проекта нет. Там очень важно тоже, что будет получаться, если будет повышенная ветровая нагрузка, и, не дай бог, она остановится. Мы доработаем до конца вместе с главой и представим предложение. Ну, да, надо посмотреть всякие современные средства передвижения, которые... Есть. А паром? Ходит паром-то? Паром, да, но в межсезонье, к сожалению, он не может двигаться. Потому что идет лед, и паром нельзя эксплуатировать. Ну, подумать. Паромы тоже разные бывают. Надо подумать. Хорошо. А теплицы куда девать? Ваши теплицы куда девать? Вот видите, тоже вопрос. Не все так просто. Ну, давайте подумаем. Видите, уже варианты пошли. Уже разные варианты. Теплицы у вас шикарные. Нельзя же их бросить. Ну, такие огурцы, помидоры выращиваются. Я вас поздравляю с этим результатом. Правда. Я уже без иронии говорю, здорово. В таких условиях и так все сделали. Семейный бизнес. Да, я слышал, когда вы рассказывали. Мы постараемся вам помочь. Банк тоже вас поддержит. Так, пожалуйста, прошу вас. Здравствуйте, Арусова Мария, врач-акушер-гинеколог Чукотской окружной больницы. Существует такая проблема на территории Чукотского автономного округа, то что у нас отсутствует перинатальный центр. Учитывая специфику нашего региона, это малочисленность населения, меньше 50 тысяч человек, также сложную логистику, дефицит кадров, врачи, медицинские сестры. Создать региональные медицинские центры является нецелесообразным. В связи с этим, чтобы оказать качественную, специализированную, в том числе высокоспециализированную
помощь медицинскую женщинам в период беременности, родов, послеродовом периоде, также новорожденным, возможно ли прикрепить Чукотку за ближайший перинатальный центр таких городов, как Владивосток или Хабаровск? Либо же создать более масштабно в Дальневосточном федеральном округе межсубъектовые медицинские центры? Спасибо. Я с Мурашко поговорю обязательно с министром. Вчера у него был день рождения. Поздравим его с днем рождения. Поздравляем. Вот. Наверное, и то, и другое можно сделать. Но прежде всего нужно подумать о том, что сделать здесь, на месте. Ну, Владимир Владимирович, мы работаем активно по каналу телемедицинских связей, консультаций. Когда у нас Телемедицина, да? Да, телемедицина. Налажено это, да? Налажено, да, мы активно работаем. Когда у нас возникают случаи, которые требуют экстренной помощи или, допустим, возникают какие-либо подозрения на пороки развития плода, мы не можем здесь оказать специализированную помощь. Тогда мы направляем запросы в Кулаковский медицинский центр по акушерству и гинекологии. Нам всегда... Это где находится? В Москве. В Москве, да. Это как бы главный центр. Понятно. Да. Может, здесь какие-то нам филиалы всегда есть? Рекомендуют то, что, понятное дело, нужно женщин направить в ближайший центр. Они так и нам пишут, да, все официально оформлено. Так как лететь, допустим, в Хабаровск, Владивосток, около 4 часов. В Москву же направлять беременную. 3000 с лишним километров до Хабаровска. До Хабаровска? Да. 3300 Да, в Москву лететь дольше, 9 часов. Поэтому, соответственно, они рекомендуют ближайшие центры, но на этом этапе у нас возникают проблемы, потому что нет у нас закрепления. А что это даст, закрепление? Когда маршрутизация будет налажена, то бишь, если возникнет такой случай, мы сразу направляем. А сейчас вы просто сами по себе, да? Да, мы сами по себе. Мы Очень решим. сложно, да, потому что в последний год у нас в 2023 году только возник один случай такой. Зачастую это требует оказания помощи именно недоношенным деткам. В перинатальном центре служба, конечно, более налажена, и помощь конечно. будет квалифицированная. Но когда мы, допустим, направляли женщин, нам приходили согласования, да, что, пожалуйста, присылайте. Так как мы очень далеко живем, женщины вступали в роды или требовалась экстренная помощь, тогда, конечно, мы сами помогали женщинам. И дальше возникали также проблемы с новорожденными. Как же дальше деток транспортировать туда и в какой центр, кто их возьмет? Хорошо. Это вопрос административного характера, мы его точно решим. Спасибо большое. И нужно посмотреть на дооборудование ваших медицинских учреждений по этому профилю. Я хочу сказать, у нас полностью оборудована наша служба. Повторюсь еще раз, вся проблема именно в оказании помощи деткам. То, что касается нас, акушеров-гинекологов, экстренную помощь мы всегда окажем нашим беременным женщинам. Мы их родоразрешим. Но чтобы дальше был прогноз лучше для деток в их дальнейшей жизни, конечно, лучше, чтобы они были в перинатальном центре родоразрешены и дальше уже выхаживались. Но если здесь роды происходят, здесь тоже нужно иметь что-то, чтобы... Конечно, у нас помогло. также в штате есть неонатологи. У нас бывали случаи рождения и 800 грамм, и 900 грамм. Детки выхаживались. Были случаи у нас. Просто у меня в справочке, я же когда еду, бумажки всякие читаю, там все-таки есть запрос на дополнительное оборудование, да? Да, Владимир Владимирович, запрос на дополнительное оборудование есть, в том числе, да, действительно, в Билибино. Там небольшая сумма, по 50 миллионов. Да, 50 миллионов рублей. 47, если быть довольно точно. До 50, да. Мы решим этот вопрос. Спасибо. Да. Добавим оборудование вам еще.
Спасибо Да, большое, мы не откажемся. Да, и маршрутизацию, вот это, конечно, нужно обеспечить. Я просто не сомневаюсь ни секунды. Это решим самое в ближайшее время. Очень благодарна, спасибо Вам большое. успехов, у вас очень благородное направление деятельности. Спасибо, будем стараться работать Да. хорошо. Пожалуйста. Владимир Владимирович, с вами уже поздоровались на эскимосском языке. Я хочу с вами поздороваться на чукотском языке. Етти. Есть? Етти. Етти. Если перевести дословно, то я вас спросила, ты пришел? Вы должны ответить «и». И. Да, да. А если вот нас много, я со всеми здороваюсь «еттык». И все отвечают «и», да. Владимир Владимирович, у нас очень много... Женщина и мужчина отвечают одинаково? Да, отвечают одинаково, но у нас есть различия в чукотском языке. Есть мужской говор и женский говор. Вот тут я по это спрашиваю. Да, у нас, например, мужчины все «че», говорят звук «че», там, «чад», да, а женщины говорят «сад», «с», так у них мягко. Я почему вот задаю эти вопросы? Потому что в некоторых языках ответы и вопросы, они у женщин звучат и у мужчин по-разному. Поэтому, когда мужчина вдруг отвечает по-женски, говорит: ага, понятно, кто вас учил языку. Да. Владимир Владимирович, у нас очень много людей, которые изучают языки коренных малочисленных народов Севера, историю, те, которые преподают, но нам мало таких вот усилий энтузиастов. Скажите, пожалуйста, будет ли на государственном уровне создана программа поддержки, сохранения нашей культуры? У нас же есть, план же есть. Есть, значит, есть и программа, и план ее реализации. У нас есть развитие культуры, да? А вот именно малочисленных коренных... Именно малочисленных коренных. Да, Да, конечно. И вот сейчас мы, вот, по-моему, с этого года должны начать создавать реестр соответствующий. И в рамках этого реестра фиксировать вот это объекты нематериальной культуры. Да. Вот это, наверное, самое главное. Нас очень мало же. И мы... Я понимаю. Да, поэтому это требует особого внимания. Вы правы абсолютно. Но здесь очень важно задействовать библиотеки наши, ведущие библиотеки. Они этим занимаются активно. И Министерство культуры должно по линии театров тоже проводить самую активную работу для поддержания культуры и языков малых коренных малочисленных народов. Потому что вот, вы же знаете, да, если язык пропадет, то уже и народ пропадет. Вот буквально 20 лет назад я еще помнила там, бабушку Катю Хатканы, дедушку Колю и у которых говорили на керекском языке. Сейчас этого языка уже нет, к сожалению. И вот мы... А вы знаете, что у меня... Вот то, что я сказал, это существует. Но если вы все равно поднимаете эти вопросы, значит, это существует в таком виде, в таком качестве, что этого недостаточно. Наверное... Вот вы пропишите, вот вы на месте работаете, вот как вам видится, что надо было бы сделать прямо здесь, дополнительно к тому, чтобы задача, о которой вы сейчас говорите, и которую вы формулируете, чтобы она решалась эффективно. Вот просто пропишите. Там ведь вопрос, это даже не вопрос финансирования, это копейки на самом деле. Это мы все сделаем. Нужно выстроить эту работу должным образом. Но она у нас, вот здесь она есть. Вот да. здесь, вот здесь перенесите она вот есть, сюда. Да, нужно перенести все это, зафиксировать. Да перенесите, зафиксируйте на бумаге, отдайте мне. Да? Я соответствующие поручения дам ведомствам, начиная от Минфина, потому что все на деньги опирается. Деньги там небольшие, мы это все сделаем. Тем более, что они выделяются. Надо посмотреть, как они выделяются, куда конкретно идут, каков там результат. Может быть, что-то нужно переформатировать в этой работе. Я уже повторил, сейчас реестр будет создаваться нематериальной культуры. У нас программа существует, она не помню до какого года, мы ее продлим. Но надо посмотреть так, на это посмотреть с той точки зрения, чтобы это было все работающим, приносящим конкретный результат. А результат – это сохранение культуры и языков малочисленных народов Севера.
Спасибо вам Вот большое. пропишите, дайте мне, пожалуйста. Хорошо, хорошо, Ладно? сделаем. Да. То есть формально все существует. Надо посмотреть, как это работает и чего там не хватает. Да. Угу. Спасибо. Спасибо вам, что вы занимаетесь этим. Спасибо. Потому что вот это одно из самых больших достояний России, многообразие ее культуры. А многообразие культуры без языка это уже не полноценная культура, это уже какие-то осколки культуры. Это я полностью согласен. Еще в советское время там и журналы издавались, и книги печатались. Давайте все это сделаем. Да. Да, наша региональная газета, были вкладыши на 3 языках, на венском, на эскимосском, на чукотском. Сейчас вот, к сожалению, только на чукотском. А где венский язык? Вот начальство надо спросить. Это ж копейки все стоит. Венский, эскимосский, юкагирский, вот, корякский язык. Это вот все народы, которые здесь представлены. Напишите мне, ладно? Все хорошо. Да, пожалуйста. Добрый вечер, Владимир Владимирович. Дворцова Татьяна. Я индивидуальный предприниматель, студия оздоровительного фитнеса «Осанка». Как вы заметили, у нас... Что? Я индивидуальный предприниматель, у меня студия оздоровительного фитнеса «Осанка». Название такое. Но вопрос у меня касается немножко другой отрасли, туристической. Как вы заметили, да, наш регион очень интересный, уникальный и климатически, и природно. Но путешествовать, мы сейчас отметили много вопросов, да, по передвижению, в том числе даже перебраться из аэропорта сюда, в город Анадырь, достаточно дорого. И не каждый себе может позволить путешествие по нашему региону, по нашей Чукотке. А у нас действительно здесь есть очень много представленной национальности наших местных, да, которые действительно хотят посмотреть. Нужно смотреть. И путешествуют по Чукотке, наверное, только авантюристы. Ну, на данный момент, да, приезжают, смотрят, могут наслаждаться. Скажите, пожалуйста, есть ли такая возможность разработать федеральную программу по развитию именно туризма и создать инфраструктуру туристическую регионов Крайнего Севера? Ну, у нас есть программа, федеральная программа, садитесь, пожалуйста, федеральная программа развития внутреннего туризма, она работает достаточно активно. Сейчас не буду цифры приводить, но рост очень большой. Кстати говоря, и в регионах Крайнего Севера тоже рост очень значительный. В 2022 году был рост плюс 15%, а в прошлом году 41%. То есть рост серьезный. Но здесь существует своя специфика. Ну, чего, надо прямо сказать, да, благоприятное время для туризма примерно 3 месяца, наверное, да? Вот, это даже как вот сейчас вот коллега говорила по поводу перинатального центра и так далее. Она даже не ставит вопрос о перинатальном центре, потому что понимает, количество рождений на Чукотке минимальное. Но вот, значит, количество семей с детьми большое, а количество рождений маленькое. Вот. Поэтому нужно соответствующим образом выстраивать эту работу. Ну, вот она правильно все говорит, предложение правильное. То же самое касается туризма. 2 месяца, 3 активное время для туризма. Но в соответствии с этим надо выстраивать и работу по внутреннему туризму. Я не думаю, что нужно делать специальную федеральную программу, но вписать в эту имеющуюся федеральную программу с особенностями северных регионов вот эти задачи в области развития внутреннего туризма, конечно, нужно. Мы делаем это, имеется в виду легко возмодимое жилье, туристическое жилье имеется в виду, да, субсидирование этих программ, все это существует. Наверное, может быть, нужно как-то настроить именно вот на севера. У нас просто есть такие нюансы, да, что распределение как раз субсидий у нас оно есть, но субсидия распределяется в зависимости по данным Росстата и распространяется субсидия. Вот
есть количество мест как раз размещения, да, столько, скажем так, регион получает финансирование в соответствии с количеством мест размещения для туристов. Для того, чтобы построить размещение, как раз вот эти туристическую, да, инфраструктуру, Да. для этого нужно опять финансирование. То есть, знаете, такой замкнутый круг получается. Да, знаете, что вот сейчас просто в голову пришло? Нужно считать это не по всем 12 месяцам, а считать эти цифры по Сезонам. По сезону, да. Да. И тогда это будут другие цифры, которые помогут это сделать. Да? Но мне кажется, что у нас, вы знаете, Чернышенко. туризм может быть не 2-3 месяца. Я не соглашусь, наверное, с вами. Здесь... Вам виднее. Да. Не, ну Я правда, думаю, что если будет у нас инфраструктура развита, то туризм достаточно, ну, может быть, не круглый год, не 12 месяцев в году, но большая его часть будет. Ну, давайте я обязательно с вице-премьером Чернышенко проговорю, чтобы настроить именно вот на севера, на Арктику. Благодарю. Да-да-да. Я понимаю, о чем вы говорите. Надо считать по особенностям, и отсюда, из этих особенностей исходя, вы считываете вот эти субсидии. Я понимаю. А? Ну, форматы могут быть другие, да, конечно. Поработаем. Спасибо. Пожалуйста, что еще? Да, прошу вас. Сейчас. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Меня зовут Ирина Барунова. Я мама 6 детей, учитель начальных классов. Вот. Владимир Владимирович, вот у нас в стране действительно замечательные меры поддержки материнства, детства, многодетных и малообеспеченных семей, семей с детьми. И одним из самых замечательных решений я считаю то, что не так давно медаль и орден «Родительская слава» стали присуждаться обоим родителям, и матери, и отцу. Это на самом деле здорово. Но многодетные мамы имеют также социальные гарантии, как, например, выход на пенсию раньше установленного государством срока. И это очень правильно, потому что мы отдаем свое здоровье детям. Но ведь многодетные отцы, они ведь трудятся, понимаете? Вот во всех знакомых семьях мне наши папы работают на 2-3 работах, очень часто без выходных. И даже часто они отправляют семью в отпуск, а сами не едут, потому что хотят обеспечить своих детей достойно, чтобы они не отличались от семей, где 1-2 ребенка. Вот. И в начале нашей беседы вы сказали о том, что при опросе женщин 80%, да, процентов, 70%, а мужчины поменьше, да, на 10%, 60%. Вот я считаю, что если бы и у мужчин были подобные социальные гарантии, или хотя бы какое-то отдельное общественное поощрение, чтобы повысить статус отцовства, сделать престижным вот звание многодетного именно отца, вот я думаю, что вот какие-то меры можно принять, да, как вы считаете? считаете? Сами только что отметили, что теперь и матерям, и отцам тоже присваиваются соответствующие там... Ну, награда, а еще что-нибудь, а потом не все, может быть. И у нас есть отцы действительно разные, да, добросовестно исполняющие обязанности, или, может быть, не очень... В многодетных семьях, многодетных чаще всего. семьях, У них нет выбора. Да, отцы так крепкие, реально Да, но, может главы быть, семейства. можно на государственном уровне рассмотреть какие-то меры именно для пап. Ну, обязательно посмотрим. Все-таки основную тяжесть рождения, воспитания, поднятия на ноги ребенка несет на себе женщина. Это прежде всего ее труд. И поэтому у нас, всякое в жизни бывает, но в целом у нас в обществе культ мамы, он очень высокий и оправданно высокий. Но я, безусловно, согласен с вами в том, что влияние, значимость мужчины в семье чрезвычайно важна. Я уже тоже говорил, повторю еще раз, когда я встречаюсь с многодетными семьями, меня всегда задевает это в самом хорошем смысле этого слова, задевают, впечатляют мужчины, которые возглавляют такие семьи. Добрые люди, работоспособные, активные и очень скромно себя ведущие, удивительно, просто такие мягкие по отношению к детям. Просто идеальный пример такого настоящего мужика.
уверенного, спокойного, работящего и любящего. Это, конечно, такие мужчины, такие отцы, конечно, заслуживают повышенного внимания со стороны государства. Но в целом отношение со стороны государства к многодетным семьям, вот эти всякие льготы, ипотеки, освобождение от налогов и так далее, все это в целом же работает на семью, значит, работает на главу семейства. Но, тем не менее, вы правы, внимание со стороны государства к мужчинам, возглавляющим такие семьи, должно повышаться. Поработаем на это. Прошу вас. Добрый вечер, Владимир Владимирович. Я муж Ирины Бурновой. Так, скромный. Ваш адрес, значит. Да, спасибо. Но я не буду поднимать таких тяжелых вопросов. Я хотел спросить о другом. Вы уже все сделали, она подняла. Да. Я хотел спросить вот о чем. На самом деле мы с вами лет 20 назад виделись на службе в городе Суздаль на Рождество. Это, памятная встреча. И вот прошло много лет. Мы даже не думали тогда, что мы окажемся здесь, на Чукотке. А сейчас мы уже... Как вы оттуда перебрались на Чукотку? Судьба. И вот сейчас уже много лет мы здесь работаем, живем. У нас появилось 6 детей с той встречи. И вот мой вопрос к вам. Встреча была хорошая. Да, да. Импульс был хороший. Да, вот вопрос мой к вам. Что такое быть отцом многодетной семьи, я знаю. А вот у вас под вашим руководством большая многомиллионная страна, за которой надо следить, оберегать, обеспечивать. И вообще это очень важная ответственность. Как вы справляетесь? Может быть, у вас есть какой-то секрет? Вот мой вопрос. Спасибо. Вы знаете, поскольку мы с этой точки зрения рассматриваем вот эти важные вопросы с семейной точки зрения, я несколько раз ловил себя, знаете, на чем? Я уже взрослый человек, да? Хотя чувствую в себе силы, энергию для работы, для решения стоящих перед страной задач. Но что любопытно, если оставаться в рамках обсуждения большой семьи, я когда смотрю, когда наши люди добиваются каких-то результатов в науке, в культуре, в образовании, в медицине, в спорте. И я смотрю на этих молодых, красивых, энергичных, талантливых людей. Вы знаете, у меня такое чувство очень часто возникает, что как будто это мои дети, это наша семья, понимаете? Я так радуюсь за них, просто их успехам, их благополучию, их потенциалу. В этом потенциал России. И когда мы все вместе работаем над решением конкретных вопросов, задач, вот как сейчас, да? И делаем это в спокойном, деловом, доброжелательном ритме, в режиме, системно, успех обеспечен. Спасибо большое. Добрый вечер, Владимир Владимирович. Прыткова Гаяна, предприниматель, но я не про финансы. Я работаю в сфере розничной торговли продуктами питания, кормим наш любимый чукотский народ. А помимо я учусь, практикую и преподаю йогу в Анадыре. И поэтому вопрос спортивный. Мы знаем, что вы профессионально занимались дзюдо, самбо, карате. Вопрос, есть ли у вас сейчас время в вашем плотном графике, чтобы находить время для занятий спортом? Спасибо. Да, конечно. Я делаю это каждый день. Минимум по 2 часа. Немало. Да, примерно. Но чуть побольше бывает. Потому что там зал, бассейн, все это вместе, душ, 2,5 часа. Спасибо. Но это просто нужно сделать частью своей жизни. Это не обязательно, что нужно по 2 часа, но хотя бы час, хотя бы полчаса. Надо, конечно. Каждый человек должен знать, что
он должен уделить этому время. У нас существуют определенные же показатели даже, которых мы должны добиваться в стране. Сколько человек в стране должно заниматься физической культурой и спортом. Это один из очень важнейших социальных показателей развития общества. Очень хорошо. Да. Но в целом по стране у нас количество занимающихся на постоянной основе физкультурой и спортом растет. Но нужных показателей мы пока не достигли. Но будем к этому стремиться благодаря таким, как вы. Да, правда. Это очень важно. Да, это важно и с экономической точки зрения. Чем меньше спорта, тем меньше таблеток. Да? И надо говорить спасибо зарядке, а не спасибо таблеткам. Ничего, не хватит. Фармакология – это такая отрасль, которая норма прибыли, как на наркотиках. Поэтому там они не обеднеют. Все будет хорошо. Им есть чем заниматься. Да, пожалуйста. Владимир Владимирович, вот здесь уже поднимался вопрос о сохранении родных языков коренных народов Чукотки. И у нас есть в том числе предложение, которое можно решить на федеральном уровне. И вот я сейчас зачитаю, потому что я боюсь пропустить прям какое-нибудь слово. Считаем, что необходимо упростить процедуру включения в перечень учебников, рекомендованных Министерством Министерством просвещения Российской Федерации к обучению, учебников по родным языкам малых народов Севера, так как подготовка учебников растягивается на годы, а за это время меняются федеральные образовательные стандарты, и всю работу надо начинать сначала. Это первое. И второе, то, что у нас также есть на федеральном уровне, есть бюджетное учреждение, Федеральный институт родных языков народов Российской Федерации. И вот хотелось бы также, чтобы подключить институт, и чтобы институт уделил внимание сохранению родных языков в Чукотке. Нам очень нужна методическая помощь и научная помощь в сохранении родных языков. Хорошо. Спасибо большое. Спасибо. Это конкретное предложение. Мы обязательно проработаем. Я с Сергеем Сергеевичем Кравцовым переговорю обязательно. Я думаю, что эти технические вещи вполне решаемые. Спасибо большое. Есть. Угу. Так, пожалуйста. Прошу вас. Владимир Владимирович, я опять про участников СВО. Да. У меня, по крайней мере, у меня есть два товарища, которые не могут получить ветеранов боевых действий. Один, значит, товарищ у меня, который добровольно в 21 году до начала СВО ушел туда, пробовал там практически. На Донбасс? Да. Угу. И в втором корпусе воевал где? Я вот, честно, не знаю где, но он с ранением вернулся, контуженный, много наград, но ему не дают участника ветеранов боевых действий. Потому что он получил эти травмы до начала СВО, да? Ну, да. Это первое. И второе, он не был военнослужащим вооруженных сил. И он был добровольцем. Да, он был добровольцем. Не попадает в эти категории. Они все должны быть приравнены к тем людям, которые защищают интересы Родины с оружием в руках и сейчас. И я уже такое поручение Министерству обороны давал, они должны доработать. Если не доработали, доработают обязательно. А по конкретному человеку давайте мне его данные. Хорошо. И еще один товарищ у меня тоже, они практически вместе с нами уходили, вернулись позже. И он тоже никак не может получить ветерана боевых действий. Почему-то все время ему отказывают. Ну, непонятно. Я должен посмотреть конкретный случай, ладно? Дайте мне просто данные. Хорошо. Обязательно все решим. Спасибо большое. А вот это первый ваш товарищ боевой, да, он попадает в ту категорию, которая, нет, СВО не начиналось. Не начиналось. Значит, поэтому не было никаких льгот.
к этому моменту. А когда он получил травму, ранение, все это началось, и льготы начали давать, а его же там нет. Все равно все люди, которые с оружием в руках защищают Россию, должны быть поставлены в равные условия. Мы доработаем это обязательно. Хорошо, спасибо большое. Давайте мне конкретные данные. Хорошо. Хорошо. Это касается и первых двух корпусов ЛНР, ДНР, там, которые ребята воевали. Это я знаю. Я недавно только с их руководством, с командованием разговаривал. Пожалуйста. Здравствуйте, Владимир Владимирович. Меня зовут Салашин Роман. Я учитель физической культуры в школе. У меня такой вопрос. Вы недавно говорили, что как плотник 4 разряда, да, знаете, как делать окна. У меня такой вопрос. Какие еще профессии, какими профессиями еще вы владеете? Смотрите, я получил этот разряд, 4 разряд, в студенческом отряде, когда работал в Коме СССР. Ну, там все очень просто было. Для того, чтобы платить нам определенные деньги, а по тем временам это было прилично, где-то по 1000 рублей мы зарабатывали, нужно было начислять эти деньги, но и для того, чтобы их получить, нужно было иметь разряд. Вот нам соответствующие разряды и присваивали. Не могу сказать, что я там получил совсем такую серьезную квалификацию, но формальный разряд такой был. Но а так все по жизни, все у меня просто, биография хорошо известна. Школа, университет, правоведение, Ленинградский государственный университет, но сегодня Петербургский государственный университет. Потом спецшкола КГБ СССР. Потом спецподготовка по линии нелегальной разведки. Потом спецшкола по линии легальной разведки. Сейчас называется университет или академия разведки. Вот. Потом защитил диссертацию, когда уже работал на гражданке по экономике. Кандидат экономических наук. Все. Спасибо. Да. Пожалуйста. Клос Денис, заведующий травматологическим отделением, окружная больница. Владимир Владимирович, профессиональная деятельность порой истощает настолько, что полностью может опустошить человека. Я вам искренне скажу, без какой-либо иронии, я даже не представляю, какую ответственность и какую нагрузку вы порой несете. И мне не могу даже представить, что вот вы обычно отдыхаете, как вы сами говорите, буквально несколько дней в году. И чтобы восстановиться за эти несколько дней, или отпуск несколько лет, я, например, не знаю, что вы полноценно, как мы все отдыхаем, да, вот полный объем нашего отпуска, тоже этого не делаете. При этом вы отлично выглядите, вы активный, у вас совершенно адекватные, понятные мысли. Как вы восстанавливаетесь? Вот если у вас личная методика, я понимаю, спорт, я понимаю, люди вдохновляют вас нашей страны, но мне думается, здесь есть еще какой-то личный ваш секрет. Знаете, Спасибо. Известная шутка на этот счет. Как вы расслабляетесь? Я не напрягаюсь. Но это, конечно, не так, потому что жизнь заставляет напрягаться. Вы знаете, вот я редко, но встречаюсь со своими там, одноклассниками, однокурсниками, и они часто смотрят на меня и говорят, я, говорит, не верю, это ты или не ты? Вы знаете, в чем дело? Человек сам не всегда понимает, как он себя будет вести, когда он оказывается на определенном уровне ответственности. Вот вы сейчас выступали, мы же с вами не знакомы, да? Вот. Но вот как вот вы лично себя бы повели, если бы оказались, ну, не знаю, на уровне там, генерального директора крупного предприятия, либо там, руководителя региона, либо на уровне руководителя там, в полпредстве где-то, понимаете?
Конечно, очень многое зависит от того социума, где каждый человек рос. От семьи прежде всего. Все от семьи. Вот рядом с вами сидят люди, у них 6 детей. В какой атмосфере живут и воспитываются эти дети? Что они закладывают в своих детей? И это у нас происходит из поколения в поколение. Я сейчас не буду вдаваться в детали, но я помню рассказы моей мамы, допустим, о том, как реагировала ее мама, моя бабушка, на те или иные ее действия, когда она еще маленькая была, 7 лет была. Когда она там нищего прогнала, а бабушка говорит: ты что, догони, верни, накорми. Спать положили, утром накормили и отправили. Понимаете, и это у нас идет из поколения в поколение. Это у нас наш генетический код нашего многонационального народа. Так он складывается годами. Или вот я читал письма своего деда, которые, я говорил уже об этом, он написал письмо своему сыну в действующую армию. Простой русский человек, крестьянин, пишет с ошибками. К сыну обращается на «вы». Понимаете? Уровень культуры какой внутренний. Вот. И там он рассказывает, как бабушка погибла, его жена. Как пуля попала, как она у него на руках умирала, и как он наказывает своему сыну бить фашистов. Вот это бытовое письмо. Вот я читаю это, понимаете, я понял, что победить такой народ невозможно. Это бытовая вещь. Вот. И это у нас из поколения в поколение, из поколения в поколение. Поэтому, конечно, есть особенности каждого человека. Психологические особенности по здоровью и так далее. Но в целом человек, когда попадает на определенный уровень ответственности, он, конечно, или справляется, или нет. Но в целом, когда человек попадает на этот уровень, у него открываются определенные возможности, которых раньше и не видно, и никто не видел. Они есть. Я уверен, что и у вас есть, и у всех этих сидящих есть. У подавляющего большинства людей есть. Если это не связано с определенными ограничениями по здоровью. Но даже и у людей, у которых есть ограничения по здоровью, у них потенциал внутренний, творческий, может быть колоссальным. Нужно любить то дело, которым ты занимаешься. Я люблю. Спасибо. Я же забыла представиться. Кутыгина Светлана, музейный центр наследия Чукотки. Скажите, пожалуйста, когда последний раз вы посещали музей? Не так давно. А какой? Сейчас скажу. И какой самый любимый музей, вот российский музей? Это мои родные, это Эрмитаж, Русский музей. Я же там родился, вырос, и в этих интерьерах там проводил достаточно много времени. Преимущества советской школы заключались в том, что они все-таки давали детям возможность на такой массовый, в массовом порядке знакомиться с произведениями искусства в наших собраниях. Но последний раз я был вместе с коллегами из СНГ в музеях Павловска, Пушкина, это Царское село, и Петродворца. Вот совсем недавно, перед Новым годом. Спасибо большое. Все, будем заканчивать. Да, прошу вас. Еще раз здравствуйте, да, я уже говорил. Сейчас в России на Чукотке действует очень много волонтерских групп и волонтеров. Мы плетем сети, собираем средства, изготавливаем на 3D-принтерах изделия для фронта. Скажите, пожалуйста, вот в масштабах, не знаю, страны, можно ли сделать какие-то меры по поддержке волонтеров, потому что они действительно делают очень много важного? Мы же делаем это. Вы считаете, что недостаточно? Давайте усилим. Волонтеры выполняют чрезвычайно важную задачу. И даже она, конечно, в материальном смысле очень важна. Я имею в виду, вот сейчас мне рассказывали, как там
там сети плетут, там носки вяжут и так далее, и так далее. И вот на встрече с членами семей наших ребят, которые, к сожалению, погибли в ходе решения боевых задач. Вот я с ними встречался на Рождество, с детьми, там, с женами, с домами. Вот. И что говорят сами участницы этого процесса? Вот у нас много женщин, они говорят, уже пенсионного возраста, которые занимаются с детьми. Вот сети вяжут и прочее, и другими делами занимаются. Вы знаете, говорит, что любопытно? Я говорю, что? Вот они, эти бабушки, сидят и говорят, ну, надо, чтобы, конечно, закончилось все, закончилось нашей победой, но как бы вот осталось вот это society, вот это вот сообщество, когда мы чувствуем, что мы востребованы, мы работаем с детьми, мы им нужны, они нас смотрят, мы им передаем свои знания, и не только знания, но и свой жизненный опыт. Вот, понимаете, вот эта вот глубинная Россия, она так всколыхнулась, и она дает результаты, в том числе и не в последнюю очередь благодаря работе вот этих волонтеров. Мы все будем делать для того, чтобы их поддерживать. Да, мои коллеги из группы «Умельцы фронта» еще также хотели озвучить, что некоторым администраторам групп угрозы иногда отправляют. Ну и еще они просят, да, волонтеры, чтобы помощь предприятий промышленных тоже иногда были. Хорошо, я тоже посмотрю, как с этой стороны помочь. Я услышал, хорошо. Спасибо. Что касается угроз, то, ну, что это, сидят там за кордоном. Работают же широко, часто через автоматические системы, всем рассылают подряд. Нас это не пугает. Пускай они сами там подумают о себе, что завтра есть будут, во что одеваться, на что питаться, и на чем передвигаться. У них у всех проблем выше крыши. Несопоставимо даже с нашими проблемами. Даже ведущие экономики Европы переживают не лучшие времена. У нас рост, а у них падение. Ну, сейчас не будем это детали. Мы не радуемся этому, не зубоскалим, но факт. Факт остается фактом. А он такой, что оказалось, что их зависимость от нас больше, чем наша от них. И главное, что мы показали сами себе, ну и всему миру, тоже немаловажно, это то, что Россия самодостаточная страна во всех смыслах этого слова. Сильная и идущая вперед, уверенно смотрящая вперед. Вот это абсолютно, это самый важный результат прошлого года. Пожалуйста, заканчиваем. Вам, ну, пожалуйста, прошу вас. Спасибо. Вопрос, на самом деле, он как бы внезапно возник, но я давно об этом думал. Дело в том, что сейчас у нас в России снимается много хороших фильмов. Как-то внезапно. Ну, это все, наверное, конечно, связано с посылом государства воспитания поколений. И кроме фильмов, так как у меня много детей, конечно же, и мультфильмов очень много снимается хороших. Но вопрос вот такой. В советское время мы все здесь родились в Советском Союзе, я так думаю. И советских мультфильмов прекрасных очень много. Советских фильмов столько, что мы их смотрим каждый Новый год миллион раз и плачем. Вопрос такой. Хочется, чтобы эти фильмы и эти мультфильмы были у людей в свободном доступе, потому что сейчас возникает ситуация, что не всегда можно найти советские фильмы или мультфильмы в хорошем качестве. То есть их не реставрируют, их появляются в сети только самые-самые известные. А кинолент очень много и мультфильмов. Ну, хорошо, это Минкультура у нас этим занимается. Обязательно с министром переговорю, с Ольгой Борисовной.
Ну, мы и занимаемся этим. Мы поддерживаем, Союз мультфильм поддерживаем активно. А вообще анимацию поддерживаем. Несколько раз и несколько лет назад встречался с теми людьми, которые сейчас активно этим занимаются. Безусловно, надо поддержать. И будем это делать. Но что касается доступности к советским еще мультикам и так далее, несколько неожиданно для меня. Я считал, что здесь вообще никаких проблем нет. Сейчас так это все развито в интернете, мне кажется, нажал кнопку и все, и получил, что надо. Я даже не понимаю, в чем проблема. Но тем не менее, если вы говорите об этом, значит, существует. Да, есть проблема качества мультфильмов, которые есть в свободном доступе. То есть можно сейчас, для современных детей, они любят, извините, красивую картинку, яркую. Поэтому иностранные вот эти все блокбастеры, иностранные мультфильмы очень привлекательны, и они свое внимание у детей забирают. Да, я понял. Можно очень качественно сделать, реставрировать старые советские мультфильмы, и они будут лучше. Хорошо, так они и так лучше. Там смотришь это. Не, правда, вот эти современные мультики западного производства, там все стреляет, скачет, там бегает, через полчаса башка отвалится уже от этого фильма. Как дети только это выдерживают. Наши советские мультики, конечно, совсем другого качества, и эмоциональное воздействие, эстетическое воздействие совсем другое на формирующегося человека оказывает. И вы правы абсолютно. Я посмотрю с Ольгой Борисовной, переговорим обязательно. Все, хочу вас поблагодарить, хочу пожелать вам всего самого доброго. С наступившим Новым годом хочу поздравить. И все вопросы, которые мы с вами обсуждали, они все будут помечены, по всем поработаем. И сейчас еще отдельный переговорим с руководителем региона. Посмотрим поконкретнее, там, более в обобщенном порядке, в обобщенном смысле. Вам спасибо. Всего доброго.